Человек не рождается ворчливым стариком. Он не рождается матерью-неврастеничкой, которая наверняка была классной девчонкой, а может быть даже отличницей. Чванливый дворник родился когда-то и беззубой улыбкой лицо той самой матери озарил и запил парняга не от лучшей жизни, хотя презирал отца, когда тот пил. Обрюзгой облысел мужчина из соседнего подъезда, ведь от него ушла жена, а весь смысл был в ней и детях. А сейчас одна лишь радость – жирная и вредная еда. Была красавица и хохотушкой, та с обезумевшим и мертвым взглядом. Да, та самая старушка, которая живет с кошачьим стадом. Ломаются, ломаются, а в горле вечный ком. Запомните эту фразу – никто не рождается ворчливым стариком.